Приветствую вас, мои уважаемые любимые подписчики. Вы на канале Анфис Таро. Хочу сделать для вас такую расклад. Давайте узнаем бумеранги для наших врагов. Какие? Кому летит? Очень интересно. Много чисток мы с вами прошли. Вот. И давайте посмотрим, кому что летит, за что летит. Так, что у нас здесь? Пустые дороги. Карта вылетела. Пустые дороги и карта ожидания результата. Здесь дороги перекрывались, и что-то вам подбрасывали, подкидывали. Вполне вероятно, что дорожки путали вам, что-то ритуалили, возможно, в землю прикапывали. Так, мне не нравится, отсвечивается. Так, давайте с вами сделаем. Вот, что еще здесь мне идет? Ждали результата, куда-то вас не пускали. Ну, что-то, по ходу дела, не дожидаются. Ну и хорошо. Так, потому что на дне колоды у меня карта победителя, то есть одержание победы. Ну, в добрый час. Итак, загадайте, пожалуйста, свои... можете все три варианта загадать, все посмотреть. Далее, можете на определенный номер варианта загадать конкретного человека. Одного, второго, третьего. Ух ты, свечка заработала как. Угу. Прям пламя высокое-высокое и темное. Ну да ладно, пусть горит, отжигает все зло, весь негатив, пространство очищает. Итак, значит, я подготовилась, я надеюсь, вы тоже настроились у меня. Значит, расклад будет серьезный. Напоминаю о том, что вы можете обратиться ко мне за помощью, чисткой, защитой, просто посмотреть какую-то ситуацию, просто, может быть, расклад на отношения, ну, по вашей потребности. Это пипец какой-то. Пламя огроменнейшее, гляньте какое. Посмотрите, какое огроменное. И чернота идет, не знамо как. Смотрите. Ладно, пусть пространство очищает. Итак, мы с вами приступаем. Если вам нужна личная консультация, пожалуйста, обращайтесь. Итак, единички. Бумеранг вашему врагу. Какой? Что получит ваш враг? Давайте посмотрим. Угу. Давайте посмотрим. Так. Какой бумеранг получит тот, кто загадал первый вариант? Какого врага? Враг. Какой бумеранг? Перемудрил сам себя. Работа не так пошла. На защиту нарвался. Здесь у вас хитрость не удалась. Карта, говорящая о том, что работа не сработала, на защиту нарвались. Далее, давайте посмотрим, а что делали, что хотели. А что делали, что хотели. А что делали? В дураках вас хотели оставить.
скрадники совершали. Лабиринты вас запутывали. Так, очень хорошо. Но тут и деньги тоже. И тоже здесь с крадником связано. То есть систематически хотели получать доходы. То есть систематически хотели одурачивать вас в плане забирать у вас не только, допустим, деньги, но и все, что можно. Чтобы вы запутались, чтобы вы не... Ну, здесь карта хитрости, здесь дурака, да, то есть и нашим, вашим, то есть несколькими способами пытались все это произвести, сделать, но не получилось. Какое наказание получат ваши враги? Обратка какая? Карта дьявола. Игра. И наказание. Пожалуйста, четко, ясно. Защита стоит. Я не знаю, чья у вас защита стоит. Может быть, моя защита стоит. Вы, как говорится, смотрите. Здесь по дьяволу игры начались. Теперь дьявол играет с ними, наказание они получают. Здесь четко, ясно идет обратка по полной программе на все 100 или 1000%. Понятно? Я вас поздравляю, мои милые единички. Здесь наказание для ваших врагов очень активное. Так, защита у вас стоит. То есть, опять-таки, хитрость произведена в отношении работы не получится. То есть, перекрыть вам денежный канал, денежное поступление не получится. Так что вот так. Вот, единички, для вас вот такая информация. Так, двоечки, я вас приветствую, мои милые. Угу. Итак. Давайте посмотрим. Наказание для ваших врагов. Наказание для ваших врагов. Те, кто выбрали второй вариант, либо враг номер 2. Давайте посмотрим. Итак. Давайте посмотрим. Так, ищут выход из разбитого сердца. Так, ну, смотрите, что хочу сказать. Здесь ищут выход, очиститься, то, что сердце разбивает. Здесь 3-3 и Верховная Жрица вышла. То, что то ли не поймут, откуда летит, то ли не работает, они уже не знают, что перепробовать, что делать. Здесь идут уже и к практику, и практик не помогает. То есть здесь сердце разбитое, магия их не работает, и возможности не открываются, и любимый не возвращается. Здесь тайна, покрытая мраком. Ну, давайте посмотрим, что сотворяли. Что сотворяли там. Тут через практика пытались работать, к практику обращались, ну и движение... Нету, сердце разбито, и ведьма не помогла. Все равно, мне кажется, даже хуже сделали еще. Обратились когда к специалисту. Итак. Что делали? Безвыходность, тупики вам создавали. Смотрите, здесь вам делали безвыходность. Здесь пытались, может быть, отправить вас в какой-то, не знаю, что это там, в небытие какое-то, да, через руны. Вам пытались магию сотворить, безвыходность, обнулить вас, возможно, либо...
Знаете как, мне вот эта вот карта начала, и через руны пытались магию сотворить. Смотрите, начало, есть такая в рунах работа, безвыходность, самозапускаемая. То есть без конца и начала, да, без начала и без конца. То есть здесь автоматическую пытались запускать вам работу. Самозапускаемая. В рунах есть такая работа. Также еще могу сказать, что концов и края не находили как-то, ни конца, ни начала. Вот здесь вот такого плана. Безвыходность, да, то есть, опять-таки повторюсь, безвыходность, выхода не нашли, начала не нашли, через руны сотворенное. То есть здесь вот так. Так, ладно, давайте посмотрим, какое наказание получит ваш враг. Давайте посмотрим. Еще какое наказание ваш враг получает. Как я всегда люблю говорить, ибо нехуй нас трогать. Так. Итак, двоечки или враг номер 2. Какое-то еще наказание получаешь. Ух ты. Угу. Смотрите, здесь очень пытались обхитрить судьбу, ключи найти, чтобы, как говорится, время. Вот здесь, смотрите, как все четенько работает. Продолжение. Одно продолжение другого. Здесь безвыходность начала, а здесь ключи хотят и часы. Карта вышла. Это говорит о том, что люди хотят, может быть, скид делали на вас, да, то есть, чтобы жизнь утекала, чтобы время быстрее проходило, то есть ключи подбирали. Здесь под масками, здесь такими, как увеселительными моментами в плане того, что Арлекин, он, ну, как бы, если кто знает, вообще при историю, это у королей была как правая рука, да. Вот, здесь пытались человек, который вы знаете, который вот сам по себе не тот, за кого себя выдает. Ключи подбирали, время ваше тратили, время ваше забирали, знания, возможно, ваше брали. Знаете, мне вот что еще идет? Здесь идет обезличивание. Говорю, здесь человек истинное свое не показывал. Здесь идет теперь наказание для него. Теперь как жизнь у него смехотворная. Жизнь как-то неплохо, нехорошо. Ключи забраты, и время утекает. То есть уже потерянное время. Вот так вот. То есть, опять-таки, человек смешон, человек опозорен, возможно, осмеян. Человек обезличенный. То есть он всегда под маской ходит, да, истинное лицо, как бы, его утраченное. Возможно, человек уже забылся, настолько заигрался во что-то, что человек уже выглядит со стороны смешным, да, как клоуном, весельчаком. То есть его истинное лицо, вот наказание, то есть на него как прилепили маску, как поточнее сказать, сейчас, здесь вот много идет направлений, то есть
дурачок, вот какой-то вот, знаете, блин, и юродивый не скажешь. И человек, который, имея много масок, пытаясь хитрить, да, то есть эти маски, ключи, может быть, человек пытается подобрать ключи, чтобы вернуть авторитет какой-то. Здесь потеря авторитета, здесь, ну, человек никто. То есть как пустое место. Ну, грубо говоря, когда он всегда был при ну, при вас, наверное, я так думаю, что ой, много идет информации. Здесь вот, знаете, как такое ощущение, как будто разных несколько человек описывают. Здесь, может быть, ли мужчина, или женщина, да, который вот с мужским характером, ну, больше здесь вот так вот, который всегда пытается маску надевать, да, то есть, а теперь вот почему-то мне идет на все те же фразы, что не разрешают эту маску снять, то есть, знаете как, маску снять не разрешают, из роли выйти не дают, ключи отобрали, время уходит. Здесь как-то так. Ну, знаете, что я еще хочу на ваш вариант что-то... Да, радости лишает. Человек вот какой-то... Такое ощущение... А еще знаете что? Кто-то с ума сходит здесь и пытается повернуть обратно, а не получается. Вот... Вроде карта положительная, а энергия у меня сейчас идет не совсем положительная. Человек пытается, возможно... Тут знаете еще что? У кого-то может быть. Человек пытается пародировать вас, ключики, копировать вас. Человек пытается ключики подобрать. Но время идет, а не получается. Здесь вот так вот еще. Здесь кто-то вас копирует, кто-то вас пытается подражать, может быть, так же как-то коперы какие-то делать. Ну вот, а ключи забрали, время отобрали. Все. Ну, то есть, здесь вот эта вот маска, она не срабатывает. Вот так вот. Так что, мои хорошие, вот такого плана для вас. Ну, я надеюсь, вы понимаете, что я для вас донесла. Так что давайте будем смотреть третий вариант. Я вас приветствую. Давайте посмотрим бумеранг вашему врагу. Какой летит, за что летит, почему летит, как летит. Или враг номер 3. Давайте посмотрим, что и как там происходит. Бумеранги какие. Итак, давайте посмотрим бумеранги. Ага. Угу. Так, ну, смотрите, что хочу сказать. Здесь у вас бумеранги. Бумеранги какого плана? Самостоятельно жизни теперь человек не хозяин. Сейчас, вот у кого, если белая машина, то есть не наказание идет,
не хозяин или не хозяйка своей машины. Вынуждена будет продать, отдать, то есть здесь конкретно. Распрощается с автомобилем. Это идет своего рода наказание. За мастерство какое-то, за пытание, пытаться, может быть, сама пыталась что-то сделать против вас. Да, ну, как бы люди, которые пытаются хапать чужое, они, как правило, жадные. Вот. Опять-таки, просто так они ничего никогда не делают. Соответственно, может быть, на практика денег пожалели. Здесь пыталась сама что-то делать, пытались отсечь, пытались что-то перебросить, скинуть, да, то есть здесь одержать триумф какой-то, здесь триумф, работали, здесь какая-то победа, да, то есть пытались что-то сделать, но так как у нас здесь, если бы это был как положительный расклад, было бы немножко трактовочка совсем другая. А так как здесь у нас с вами наказание, то я вам и говорю. Не хозяйка, человек теперь не автомобиля, не своей жизни, это может быть мужчина, может быть женщина. То есть здесь идут дороги, перекрываются. Сделать, то есть как специалист, может быть в работе, может быть там, по бизнесу, не знаю, как бы то, что очень человек, она или он мастерски умели делать, это прекращается. То есть потеря каких-то талантов отсекается. И то есть здесь как возмездие какое-то идет, то есть наказание. Надо было думать, куда ты лезешь, на кого. Да, конечно, карта колесница – это время. Через какое-то время сейчас, может быть, потихонечку начинается работать возмездие. Это прям четко. Троечки. Я сердечно вас поздравляю. Кто вам что пытался. Самое главное, вы ничего плохого не делаете. И вам не будет. Здесь очень сильно идет наказание, возмездие. Итак, давайте посмотрим, что вам делали. Что вам сделали? Бумеранг для ваших врагов. Давайте посмотрим, что там летит еще. Бумеранг для ваших врагов или враг номер 3. Какой бумеранг? Света белого не видит. Привычка. На удачу надеяться. Знаете как? Здесь человек, который надеется на высшие силы по привычке, да, как бы, что опять прокатит, на удачу какую-то надеется, на высшие силы, на светлые силы, привычка, да, вот человек надеется вечно на что-то, на кого-то, но рано или поздно здесь у нас возмездие приходит. Также еще, что хочу сказать, здесь высшие силы могут и отвернуться здесь по фортуне, либо получают ровно то, что заслужили. Также еще наказание. Человеку бы светлым быть, человеку добро нести, а привычка побеждает, да, то есть человек не может... Вы знаете, вот смотрите, здесь как-то прикрывается, может быть, хорошим, благородным человеком, а человек надеется вечно на удачу какую-то. Также еще для кого-то, но очень мизерный, да, какой-то вот...
Наказание для врагов. Еще. Тут вот все карты кричат, что возможно. Человек, это вы обозначили этого человека врагом, а он вам не является врагом. Человек идет своей жизнью, работает, человек вверх по карьерной лестнице. Опять-таки наказание. Здесь, возможно, светлые силы привыкли защищать этого человека. То есть здесь, возможно, защита у вашего врага. Возможно, так еще. Не на того как-то вот, может быть, вы подумали. Либо это вы как сами себе враг. Так, сейчас карты упали, что-то. Здесь смотрите. Здесь борьба и карта болезни. Скорее всего, вы у меня почистились. Убирали чистку, болячки, то, что, может быть, на вас скидывали. И здесь как-то, может быть, для вас идет. То есть дороги открыты. Здесь свои, как хозяйка или хозяином чистой дороги. Через свет у вас прошло. Мастерски, да, то есть работаете, привычка, трудоголики вы. И тут триумф и обратки, возможно, получается. Опять-таки, здесь какую? Возможно, человек под защитой высших сил, ваш враг. И здесь с привычками, с какими-то. То есть человек... У него есть какая-то особенность. Привычка все отправлять обратно. Здесь, возможно, по колесу фортуны идет обратка. Опять-таки, что хочу сказать. Человек... может быть, со своими какими-то слабостями. Но, опять-таки, возможно, вы зря на человека думаете. Возможно, ему светлые силы помогают. И по колесу фортуны, возможно, вам идет обратка. Вы потому что зря человека обидели. Может быть, еще так. Человек вам ничего плохого не делал. А вы как бы зря на него поклеп ведете. Вот так вот еще. Ну, давайте посмотрим. Ну, вам, я так думаю, что как по привычке, может быть, вам удобно считать этого человека виноватым. То есть вы уже привыкли его винить во всех грехах. То есть, ну, грубо говоря, вот так. Ладно, давайте посмотрим, что еще, какое наказание получает. Ну, смотрите, что хочу сказать. Здесь у человека все нормально, спокойная, счастливая жизнь. Сердце ровно бьется. Здесь у него, возможно, двойная защита, ангел и демон. Еще, возможно, что этот человек либо про вас говорит, да, что у вас все хорошо, сердце ваше не мается. И... тут идет двойная защита, как двуручники. Еще. Человеку живет спокойной жизнью, сердце его чистое, понимаете? То есть здесь за него наказывают либо ангелы, либо демоны. Так, еще, возвращаясь к такому, говорю, что если вы здесь загадали третий вариант, вы не на того человека думаете. Этот человек, даже если он что-то вам делает, отправляет обратку. И если вы получаете, значит, это заслуженно. Не бывает, то есть, одной стороны медали, вторая тоже есть. Опять-таки...
здесь светлая стоит защита, да, то есть здесь систематически ее обновляют. И по колесу фортуне стоит хорошая защита, либо с обратками. Опять-таки, здесь, может быть, это про вас так говорят, да, то есть, что, как бы, ну, нет у нас. Вы не на того врага думаете, честно могу сказать. Здесь стабильность, изобилие идет, наказание. Опять-таки, может быть, свет померк, да, то есть из-за привычки, какую-то привычку, и удача уходит. Давайте так скажу вам. Хорошо. Смотрите. Свет отвернулся, света белого не видит, привычки какие-то появились, может быть алкоголь, может быть человек подсел на какие-то вещества, может быть на таблетки, на алкоголь. Как бумерангом все возвращается. Также здесь, но здесь пришли, смотрите, здесь и ангелы, и демоны, то есть здесь идет со всех сторон. Опять-таки благополучие лишается, возможно, да, то есть сердечные какие-то раны, может быть, сердце побаливает. И здесь в тандеме и темные, и светлые силы здесь пришли, спрашивают с вашего врага. Вот так вот еще. Так, подскажите, расскажите, что конкретно для третьего варианта наказание для врагов. Ух ты, что-то отгорело. Святая вода и карта страсти. Ну, смотрите, повторюсь вам о том, что человек, возможно, не виноват в том, в чем вы его обвиняете. Урожай. Да, совершенно верно. Человек живет своей жизнью. Человек, который, возможно, очистился, да, то есть осознал, что был неправ. Может быть, вот, ну, как бы занялся своей жизнью. Человек получает, как бы, урожай. Хорошо, тогда, если это про вас, что для вас? Карта рода, отторжение и крест. Смотрите, что хочу сказать здесь. Здесь, возможно, если вы давно не были на кладбище, сходите со своим, к своим родственникам на кладбище. Еще для вас какая подсказка? Род не допускает до вас никакой негатив. У вас стоит защита. Понятно? Род отторгает всякого рода негатив, чтобы вы, ну, как бы, никакой негатив не несли. Ну, давайте мы начнем с, чтобы для понимания. Вы живы-здоровы, вы пластом не лежите, умирать не умираете. Вот, поэтому вас защищают. Опять-таки повторюсь, вы не того человека считаете своим врагом. Думайте, кто ваш враг. Здесь вот то, что вы загадали, троечки, это не тот враг, кто вам вредит. Так что вот так вот. Итак, я с вами прощаюсь. До новых встреч. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. Кто хочет, обращайтесь на личные консультации. Так что также задонатить. Всем пока-пока. С вами была Анфиса.